Всех приветствую! Вы на канале «Все сами своими руками». Я Наталья. Хочу поделиться с вами своей задумкой. Попробую сделать такую небольшую композицию. Композиция это будет у меня на веранде. Осенью Андрей у меня нашли упавшую старую березу больную. Вот такую вот напилили, вот таких вот чурочек. Распилили мы их пополам. Дерево больное, но оно у меня всю зиму сохло, высохло сейчас. Вот, сейчас я, в общем, разделила их вот по толщине. Вот здесь вот у меня 4 штучки такие тоненькие и 4 у меня такие вот, получается, толстенькие. Получится у меня, по моей задумке, 2 березки, либо как-то, может быть, одна, но большая. Посмотрим, в общем, все будет у меня. Буду делать первый раз и буду делать уже по ходу. Сейчас приготовила шлифмашинку, немножечко отшлифую вот эти вот краянки, потому что они местами, видите, здесь с грибком, для того, чтобы не заболела баня, не заболел брус на бане грибком вот этим вот. Я вот это все сейчас дело обработаю, потом я обеззаражу антисептиком. Сегодня, к сожалению, не получится обеззаразить, забыли антисептик дома. Вот, обеззаражу антисептиком и будет уже потом скрепляться. Ну, давайте, наверное, обо всем потихоньку. Задумка у меня будет вот это вот самхом. Мох я покупала на Валбересе. Мох, конечно, не очень рекомендует на воздухе держать, потому что он сохнет. Здесь как бы инструкция есть по применению мха. Но я хочу попробовать. И если даже он как-то высохнет или выцветит, я думаю, что сильно хуже-то не будет. Пускай он будет там даже изменить свой цвет. Ну, в конце концов, если мне что-то не понравится, полежки пойдут в печку. Вот, грибы вот такие вот красивые. Сейчас я вот это вот дело все почищу, потому что древесина грязная. Почищу вот жидкостью для снятия лака, для того, чтобы, ну, придать такой более-менее чистый вид ей. И, в общем, все будет постепенно. Сейчас я вам все расскажу и покажу. Ну вот, все обработала я, точнее, это прошкурила со всех сторон. Ну, примерно я положила вот так вот. Здесь вот, получается, они рядышком, как будто бы 2 березки. И вот так вот соединила. Вот эти вот места соединения сейчас буду закладывать. Сейчас это будет все примерно, потому что каждая чеплашечка будет соединяться между собой с той стороны какой-то накладочкой железной, но это я не сделаю, это будет делать Андрей уже. Вот, и наверху как-то будет крепиться, потому что, чтобы слишком не дырявить брус. В общем, вот эти все стыки сейчас я заложу мхом, ну, импровизированно. И вот там на самом верху, вот здесь вот на самом верху тоже будет мох. В общем, получается у меня 2 вот такие вот березки симпатичные. Ой. Ну, примерно как-то так будет получаться. Сейчас не буду все отсюда вытаскивать, весь мох, потому что его нужно будет вытаскивать и сразу клеить. Вот. Так что вот такая вот у меня будет задумка. Я думаю, будет очень хорошо. Кое-где вот этот вот разноцветный мох добавлю, кое-где вот здесь, чтобы не только было на стыках. Вот. И будет там наверху шапочка. Наверху шапочка, скорее всего, будет мох уже в виде вот это вот, как будто там такой вот деревце. Вот, береза какая красивая. Правда, здесь, кстати, эта кора отщелкивается. Можно по-хорошему ее снять и придумать что-то другое. Но пока мне на ум ничего не приходит. Может быть, придумаю, если эта конструкция Андрею не понравится, то у меня, в принципе, есть листы. И можно будет попробовать кору вот эту снять и перекинуть вот эту вот бересту. Но дело в том, что я не умею заработать с берестой, ее как-то там распаривать, чтобы она была мягкая, чтобы она не ломалась. Приклеить бересту вот эту вот на полотно и там уже оформить в качестве панно. В общем, пока не знаю, но задумка есть. Но думаю, что что-то из этого получится. Думаю, что будет очень красиво. Неплохое оформление будет для камина, для веранды. Создает такое лесное атмосферное состояние. Ну ладненько, всем пока. Спасибо, что смотрите.